Hi, today we're going to be reading a Russian poem, The Bronze Horseman, or Medny Всадник, by Alexander Pushkin. If you're interested in the rest of the poems in this playlist, there's a link in the notes below. Also in the notes below, there's a link to some translations of this poem, including a translation of the introduction by me, and there's a link to related content at the end of this video. Сегодня мы будем читать поэму Александра Пушкина, которая называется «Медный всадник». Пожалуйста, поставьте лайк, делитесь этим видео, вы можете оставить комментарий и подписаться на этот канал через кнопку в углу экрана, и субтитры вызываются кнопкой CC. Сегодняшнее чтение очень специальное и длиннее, чем обычно, потому что я праздную то, что у меня 100 подписчиков. В самом деле сейчас у меня 121 подписчик. Но садитесь в удобное кресло, возьмите себе чаю или кофе и слушайте. Александр Пушкин, русский поэт, он родился в 1799 году и умер в 1837. Он написал эту повесть «Медный всадник» в 1833 году, и она была опубликована после его смерти. «Медный всадник. Петербургская повесть». Предисловие. Происшествие, описанное в сей повести, основано на истине. Подробности наводнения заимствованы из тогдашних журналов. Любопытные могут справиться с известием, составленным В.Н. Берхом. Вступление. На берегу пустынных волн стоял он, дум великих полн, и вдаль глядел. Пред ним широкая река неслася, бедный челн по ней стремился одиноко. По мшистым топким берегам чернели избы здесь и там, приют убогого чухонца. И лес, неведомый лучам в тумане спрятанного солнца, кругом шумел. И думал он: отсель грозить мы будем шведу, здесь будет город заложен, назло надменному соседу. Природой здесь нам суждено в Европу прорубить окно, ногою твердой стать при море. Сюда по новым им волнам все флаги в гости будут к нам, и запируем на просторе. Прошло 100 лет. И юный град полночных стран, краса и дива, из тьмы лесов, из топи блат вознесся пышно, горделиво, где прежде финский рыболов, печальный пасынок природы, один у низких берегов бросал в неведомые воды свой ветхий невод. Ныне там, по оживленным берегам, громады стройные теснятся дворцов и башен. Корабли толпой со всех концов земли к богатым пристаням стремятся. В гранит оделась Нева, мосты повисли над водами, темно-зелеными садами ее покрылись острова, и перед младшей столицей померкла старая Москва, как перед новою царицей парфироносная вдова. Люблю тебя, Петра творение, люблю твой строгий, стройный вид, Невы державное течение, береговой ее гранит, твоих оград узор чугунный, твоих задумчивых ночей прозрачный сумрак, блеск безлунный, когда я в комнате моей пишу, читаю без лампады, и ясны спящие громады пустынных улиц, и светла адмиралтейская игла. И, не пуская тьму ночную на золотые небеса, одна заря сменить другую спешит, да в ночи полчаса. Люблю зимы твоей жестокой недвижный воздух и мороз, бег санок вдоль Невы широкой, девичьи лица ярче роз, и блеск, и шум, и говор балов, а в час пирушки холостой шипение пенистых бокалов и пунша пламень голубой. Люблю воинственную живость потешных марсовых полей, пехотных ратей и коней однообразную красивость, в их стройно-зыблемом строю лоскутие сих знамен победных,
сияние шапок этих медных, насквозь простреленных в бою. Люблю, военная столица, твоей твердыни дым и гром, когда полночная царица дарует сына в царский дом, или победу над врагом Россия снова торжествует, или, взломав свой синий лед, Нева к морям его несет, и, чуя вешние дни, ликует. Красуйся, град Петров, и стой неколебимо, как Россия. Да умирится же с тобой и побежденная стихия. Вражду и плен старинный свой пусть волны финские забудут, и тщетной злобою не будут тревожить вечный сон Петра. Была ужасная пора, об ней свежо воспоминание. Об ней, друзья мои, для вас начну свое повествование. Печален будет мой рассказ. Часть первая. Над омраченным Петроградом дышал ноябрь осенним хладом. Плеская шумною волной в края своей ограды стройной, Нева металась, как больной в своей постели беспокойной. Уж было поздно и темно, сердито бился дождь в окно, и ветер дул печально воя. В то время из гостей домой пришел Евгений молодой. Мы будем нашего героя звать этим именем. Оно звучит приятно. С ним давно мое перо к тому же дружно. Прозвание нам его не нужно, хотя в минувшие времена оно, быть может, и блистало, и под пером Карамзина в родных преданиях прозвучало. Но ныне светом и молвой оно забыто. Наш герой живет в Коломне, где-то служит, дичится знатных и не тужит ни о почиющей родне, ни о забытой старине. Итак, домой пришед, Евгений стряхнул шинель, разделся, лег. Но долго он заснуть не мог в волнении разных размышлений. О чем же думал он? О том, что был он беден, что трудом он должен был себе доставить и независимость, и честь, что мог бы Бог ему прибавить ума и денег, что ведь есть такие праздные счастливцы, ума недальнего, ленивцы, которым жизнь куда легка, что служит он всего 2 года. Он также думал, что погода не унималась, что река все прибывала, что едва ли с Невы мостов уже не сняли, и что с Парашей будет он дни на 2, на 3 разлучен. Евгений тут вздохнул сердечно и размечтался, как поэт. Жениться? Мне? Зачем же нет? Оно и тяжело, конечно, но что ж, я молод и здоров, трудиться день и ночь готов. Уж кое-как себе устрою приют смиренный и простой, и в нем Парашу успокою. Пройдет, быть может, год-другой, местечко получу, Параша припоручу, семейство наше и воспитание ребят, и станем жить. И так до гроба рука с рукой дойдем мы оба, и внуки нас похоронят. Так он мечтал. И грустно было ему в ту ночь, и он желал, чтоб ветер выл не так уныло, и чтобы дождь в окно стучал не так сердито. Сонные очи он, наконец, закрыл. И вот редеет мгла ненастной ночи, и бледный день уж настает, ужасный день. Нева всю ночь рвалась к морю против бури, не одолев их буйной дури, и спорить стало ей невмочь. Поутру над ее брегами теснился кучами народ, любуясь брызгами, горами и пеной разъяренных вод. Но силой ветров от залива перегражденная Нева обратно шла, гневна, бурлива, и затопляла острова.
Погода пуще свирепела, Нева вздувалась и ревела, котлом клокоча и клубясь, и вдруг, как зверь, остервенясь, на город кинулась. Пред нею все побежало, все вокруг вдруг опустело. Воды вдруг втекли в подземные подвалы, к решеткам хлынули каналы, и всплыл Петрополь, как тритон, по пояс в воду погружен. Осада, приступ, злые волны, как воры, лезут в окна. Челны с разбега стекла бьют кормой. Лотки под мокрой пеленой, обломки хижин, бревны, кровли, товар запасливой торговли, пожитки бледной нищеты, грозой снесенные мосты, гроба с размытого кладбища плывут по улицам. Народ зрит Божий гнев и казни ждет. Увы, все гибнет, кров и пища. Где будет взять? В тот грозный год покойный царь еще Россией со славой правил. На балкон печален, смутен вышел он и молвил: с Божией стихией царям не совладеть. Он сел и в думе скорбными очами на злое бедствие глядел. Стояли стогны озерами, и в них широкими реками вливались улицы. Дворец казался островом печальным. Царь молвил из конца в конец: по ближним улицам и дальним в опасный путь средь бурных вод его пустились генералы спасать и страхом обуялый и дома тонущий народ. Тогда на площади Петровой, где дом в углу вознесся новый, где над возвышенным крыльцом с подъятой лапой, как живые, стоят два льва сторожевые, на звере мраморным верхом, без шляпы, руки сжав крестом, сидел недвижный, страшно бледный Евгений. Он страшился, бедный, не за себя. Он не слыхал, как подымался жадный вал, ему подошвы подмывая, как дождь ему в лицо хлестал, как ветер, буйно завывая, с него и шляпу вдруг сорвал. Его отчаянные взоры на край один наведены недвижно были. Словно горы из возмущенной глубины вставали волны там и злились. Там буря выла, там носились обломки. Боже, Боже, там, увы, близехонько к волнам, почти у самого залива, забор некрашенный, да ива и ветхий домик. Там они, вдова и дочь, его параша, его мечта. Или во сне он это видит, или вся наша и жизнь ничто, как сон пустой, насмешка неба над землей. И он, как будто околдован, как будто к мрамору прикован, сойти не может, в круг него вода и больше ничего. И обращен к нему спиною в неколебимой вышине, над возмущенную Невою стоит с простертою рукою кумир на бронзовом коне. Часть вторая. Но вот, насытясь разрушением и наглым буйством утомясь, Нева обратно повлеклась, своим любуясь возмущением и покидая с небрежением свою добычу. Так злодей свирепой шайкою своей в село ворвавшись, ломит, режет, крушит и грабит, вопли, скрежет, насилие, брань, тревога, вой, и грабежом отягощенный, боясь погони, утомленный, спешат разбойники домой, добычу на пути роняя.
Вода сбыла, и мостовая открылась, и Евгений мой спешит, душою замирая, в надежде, страхе и тоске к едва смирившейся реке. Но торжеством победы полной еще кипели злобно волны, как бы под ними тлел огонь, еще их пена покрывала, и тяжело Нева дышала, как с битвы прибежавший конь. Евгений смотрит, видит лодку, он к ней бежит, как на находку, он перевозчика зовет, и перевозчик, беззаботный, его за гривенник охотно через волны страшные везет. И долго с бурными волнами боролся опытный гребец, и скрыться вглубь меж их рядами всечасно с дерзкими пловцами готов был челн. И, наконец, достиг он берега. Несчастный знакомой улицей бежит, в места знакомые, глядит, узнать не может, вид ужасный, все перед ним завалено, что сброшено, что снесено. Скривились домики, другие совсем обрушились, иные волнами сдвинуты, кругом, как будто в поле боевом, тела валяются. Евгений, стремглав, не помня ничего, изнемогая от мучений, бежит туда, где ждет его судьба с неведомым известием, как запечатанным письмом. И вот бежит уж он предместьем, и вот залив, и близок дом. Что же это? Он остановился, пошел назад и воротился. Глядит, идет, еще глядит. Вот место, где их дом стоит, вот ива. Были здесь вороты, снесло их, видно. Где же дом? И полон сумрачной заботы, все ходит, ходит он кругом, толкует громко сам собою, и вдруг, ударя в лоб рукою, захохотал. Ночная мгла на город трепетный сошла. Но долго жители не спали и меж собою толковали о дне минувшем. Утро луч из-за усталых бледных туч блеснул над тихою столицей, и не нашел уже следов беды вчерашней. Багряницей уже прикрыто было зло. В порядок прежний все вошло. Уже по улицам свободным, своим бесчувствием холодным ходил народ. Чиновный люд, покинув свой ночной приют, на службу шел. Торгаш отважный, не унывая, открывал Невой ограбленный подвал, собираясь свой убыток важный на ближнем выместить. С дворов свозили лодки. Граф Хвостов, поэт, любимый небесами, уж пел бессмертными стихами несчастье Невских берегов. Но бедный, бедный мой Евгений, увы, его сметенный ум против ужасных потрясений не устоял. Мятежный шум Невы и ветров раздавался в его ушах. Ужасных дум безмолвно полон он скитался, его терзал какой-то сон. Прошла неделя, месяц, он к себе домой не возвращался. Его пустынный уголок отдал в наймы, как вышел срок, хозяин бедному поэту. Евгений за своим добром не приходил, он скоро свету стал чужд, весь день бродил пешком, а спал на пристани, питался в окошко поданным куском. Одежда ветхая на нем рвалась и тлела, злые дети бросали камни вслед ему. Нередко кучерские плети его стегали, потому что он не разбирал дороги уж никогда. Казалось, он не примечал. Он оглушен был шумом внутренней тревоги. И так он свой несчастный век влачил. Ни зверь, ни человек, ни то, ни сё, ни житель света, ни призрак мертвый.
Раз он спал у Невской пристани, дни лета клонились к осени, дышал ненастный ветер, мрачный вал плескал на пристань, ропща пение и бьясь об гладкие ступени, как челобитник у дверей ему не внемлющих судей. Бедняк проснулся, мрачно было, дождь капал, ветер выл уныло, и с ним вдали во тьме ночной перекликался часовой. Вскочил Евгений, вспомнил живо он прошлый ужас, торопливо он встал, пошел бродить и вдруг остановился, и вокруг тихонько стал водить очами с боязнью дикой на лице. Он очутился под столбами большого дома. На крыльце с подъятой лапой, как живые, стояли львы сторожевые. И прямо в темной вышине над огражденную скалою кумир с простертой рукою сидел на бронзовом коне. Евгений вздрогнул. Прояснились в нем страшно мысли. Он узнал и место, где потоп играл, где волны хищные толпились, бунтуя злобно вкруг него, и львов, и площадь, и того, кто неподвижно возвышался во мраке медною главой, того, чьей волей роковой под морем города сновался. Ужасен он в окрестной мгле. Какая дума на челе, какая сила в нем сокрыта, а всем коне какой огонь! Куда ты скачешь, гордый конь, и где опустишь ты копыта? О, мощный властелин судьбы! Не так ли ты над самой бездной на высоте уздой железной Россию поднял на дыбы? Кругом подножие кумира безумец бедный обошел и взоры дикие навел на лик державца полумира. Стеснилась грудь его, чело к решетке хладной прилегло, глаза подернулись туманом, по сердцу пламень пробежал, вскипела кровь, он мрачен стал пред горделивым истуканом. И зубы стиснув, пальцы жав, как обуянный силой черной. «Добро, строитель чудотворный!» — шепнул он, злобно задрожав. «Ужо тебе!» И вдруг стремглав бежать пустился. Показалось ему, что грозного царя, мгновенно гневом возгоря, лицо тихонько обращалось. И он по площади пустой бежит и слышит за собой, как будто грома грохотание, тяжело звонкое скакание по потрясенной мостовой. И озарен луною бледной, простерший руки в вышине, за ним несется всадник медный на звонко скачущем коне. И во всю ночь безумец бедный, куда стопы не обращал, за ним повсюду всадник медный с тяжелым топотом скакал. И с той поры, когда случалось идти той площадью ему, в его лице изображалось смятение. К сердцу своему он прижимал поспешно руку, как бы его смиряя муку. Картуз изношенный сымал, смущенных глаз не подымал и шел сторонкой. Остров малый на взморье виден. Иногда причалит с неводом туда рыбак на ловле запоздалый и бедный ужин свой варит. Или чиновник посетит, гуляя в лодке в воскресенье, пустынный остров. Не взросло там ни былинки, наводнение туда, играя, занесло домишко ветхой. Над водою остался он, как черный куст. Его прошедшую весною свезли на барке. Был он пуст и весь разрушен. У порога нашли безумца моего, и тут же хладный труп его
похоронили ради Бога.